Дисклеймер. Все, что сказано в этом видео, является исключительно моим мнением. Мое мнение может не совсем совпадать с вашим. Приятного вам просмотра. Сегодня я хочу составить свой собственный топ-10 самых недооцененных моментов между Чонгуком и Тэхёном. 10 место. Это так громко. Реакция Тэхёна, когда Чонгук просто строит забавную моську, что-то рассказывает, просто существует. Девятое место. Главное, что мы узнали от Тэйкук из интервью. Чонгук внезапно признался, что в душе не слушает музыку. Тэхён посмотрел на него так, будто у него есть какая-то альтернативная информация по этому вопросу, но раскрывать ее он пока не стал. Тем временем Чонгук совершенно спокойно заявил, что не против немного пожить у Тэхёна. В этот момент стало понятно две вещи. У Тэхёна, видимо, есть дом, куда можно заселиться. Чонгук уже морально готов это сделать. И на фоне всего этого нам еще пообещали совместный челлендж Вигуков. Караоке мы уже когда-то ждали, теперь, видимо, будем ждать челлендж. В общем, интервью прошло продуктивно. Мы узнали про душ, возможный переезд Чонгука к Тэхёну и новый челлендж. Осталось только дождаться, что из этого случится первым. 저건 뭘로 불러요? 저는 한준 씨가 불러요? 머리에만 안 들어요? 30분 넘게 걸려. Прямо сейчас на моем канале на Бусти вышла новая статья на тему «Шокирующий контент». Почему спорная фраза Чонгука «лучшее, что случилось с Вигу»? Это доказательство их любви. Чтобы прочитать эту статью, а также многие другие, которые там уже были опубликованы, вам необходимо подписаться на мой канал в Бусти. Ссылка на мой канал, на Бусти и канал в Телеграм будет в описании этого видео, а также в комментариях. 8 место. Совпадение или нет? Сценические костюмы, интересно, какими они будут. Много раз мы наблюдали, как дизайн костюмов был устроен так, что при соединении двух элементов они либо полностью совпадали или дополняли друг друга. Они могли бы отказаться, но Тэхён и Чонгук решили это надеть. Седьмое место. То, что Тэхён делает с Чонгуком. Шестое место. Поведение пары. Улыбка Тэхёна, когда он смотрит на Чонгука. Тело к телу.
5 место. Маршрут перестроен за бойфрендом. Четвертое место. Забота. Чангук – витамин счастья Тэхёна. Третье место. Новости. Любуемся красивущим Тэхёном. «50 оттенков Милоты Чангука». Новостной портал Oricon News провел интервью с Ким Ми Джон, которая ранее занималась поиском и развитием новых талантов в Big Hit. Она рассказала о своей встрече с Тэхёном, которого она лично заметила и пригласила на прослушивание. Вопрос. За годы работы вы, вероятно, встретили огромное количество стажеров. Кто из них оставил самое сильное впечатление? Ответ. Я правда видела очень много трейни, но, если честно, гораздо чаще встречаешь тех, кто в итоге не добивается успеха. Однако единственный раз, когда у меня буквально мурашки пошли по коже в момент встречи, был, когда я увидела Тэхёна. Вопрос. Это ощущение возникло из-за внешности? Или из-за потенциала, который вы почувствовали в общении? Ответ. В то время я сама была новичком и много ездила по регионам в поисках талантов. Я поехала в Тэгу, очень жаркий город, и целую неделю ходила по разным местам, но так никого не смогла найти. Голову и увидела старую академию. В тот момент я подумала, это моя последняя надежда. Я позвонила и зашла внутрь, но мне сказали, здесь в основном люди постарше, молодых почти нет. Тогда я попросила, можно хотя бы посмотреть фотографии с ваших мероприятий. Когда я просматривала фотографии, одна из них сразу привлекла мое внимание. На ней был Тэхён. Вопрос, что было на этой фотографии? Ответ, это не было фото, где он танцует. Он просто широко улыбался. И когда он в реальности вошел в комнату, я сразу подумала, вот он. Когда я позвонила ему, чтобы сказать, что он прошел, он ответил, а это точно не мошенничество. Смеется. Спасибо Ким Ми Джон, что она в свое время разглядела и запомнила этого мальчика с его незабываемой улыбкой. Достоин всей любви в мире. СМИ пишут, Diplo рассказал об альбоме BTS Ari Rank в недавнем интервью. На момент написания статьи из альбома еще не вышло ни одного сингла, и для прослушивания доступен только 40-секундный аутро-трек Army Rank.
Однако Диплоу уже дал поклонникам BTS небольшое представление о том, чего стоит ожидать от долгожданного шестого альбома группы. Председатель Бан Шихёк, глава лейбла Hype, пригласил Диплоу присоединиться к работе над камбэк-альбомом группы в конце 2024 года. Мы с Бан Шихёком впервые поговорили в ноябре 2024 года о том, чтобы я подключился к продюсированию этого альбома, рассказал Диплоу. Он сразу дал понять, им не нужен обычный поп-продюсер. Они хотели человека, который готов рисковать, того, кто поможет создать проект нестандартный и бунтарский. Помню, он сказал: давайте сделаем что-то революционное. После этого Диплоу начал черпать вдохновение в звучании трип-хопа и олдскульного хип-хопа. Однако творческую инициативу он во многом передал самим участникам группы. Мы прослушали огромное количество песен и провели месяцы в студии, формируя звучание, работали с текстурами и настроением, которые казались неожиданными, но при этом оставались верными их стилю. Мы привлекли сильных коллабораторов, например, авторов из его команды Bison, а также Flume, JPEG Mafia и других. Но главная цель была в том, чтобы креативность BTS раскрылась полностью, чтобы они могли рассказать свои истории уже как взрослые мужчины, показать эволюцию, глубину и новый взгляд на мир. По словам Диплоу, новый альбом продемонстрирует художественный рост BTS так, как фанаты еще не видели. Этот проект переносит корейскую музыку в будущее, добавил он. Он доказывает, что они не просто мировые звезды, это мощная творческая сила, с которой нужно считаться. И я невероятно благодарен и горжусь тем, что смог стать частью этого проекта. Нестандартный и бунтарский проект – что-то революционное. Предвкушение уже просто зашкаливает. Я тут понял, как сильно скучается по эфирам Чангука в компании Бама. Мимо такой улыбки и правда сложно пройти и не влюбиться. Это вообще законно? Человек, который служил вместе с Чангуком в армии, оставил комментарий под видео с ним в одной из соцсетей. Я служил с ним в армии. Он из тех людей, кто старается сохранить каждую связь, в том числе с теми, с кем судьба свела всего на короткое время. Даже после увольнения из армии он продолжает встречаться с нами и иногда угощает нас едой. Более того, он за свой счет заменил все кухонное оборудование в нашей части, чтобы солдаты могли получать теплую еду. Пожалуйста, прекратите бессмысленные попытки очернить его. Он не тот человек, о котором можно судить поверхностно или говорить плохо. Он действительно искренний и добрый. Походка Тэхёна – это что-то нереальное.
Чангук и Тэхён попали в подборку Эйпкор в Instagram, как айдолы, которые стали более мужественными с момента дебюта. По сравнению с тем временем, когда они только дебютировали, многие знаменитости стали заметно более мужественными, не так ли? Обычно они дебютируют очень молодыми, и многие знаменитости намеренно поддерживают худощавое телосложение в зависимости от ситуации. Со временем стандарты красоты и осведомленность о здоровье изменились, и в отличие от прошлого, агентства не сильно вмешиваются в индивидуальные тренировки или менеджмент знаменитостей, и многие звезды теперь стремятся нарастить мышечную массу. И я полностью согласна с этими изменениями. Если подумать, сколько усилий нужно было приложить, чтобы так хорошо выглядеть, это само по себе круто. Как вы думаете, кто изменился больше всего? Это никогда не закончится. Появление Чангука в образе наследного принца в Кванхвамуне. В тизере к шоу Netflix BTS Comeback Live Ари Рэнг Чангук покорил поклонников своим образом наследного принца на фоне площади Кванхвамун. Как только Netflix представил тизер, постер и трейлер BTS Comeback Live Ари Рэнг, поклонники по всему миру были очарованы. В центре событий он появился в черном костюме. Пояс, туго затянутый на талии, добавил классического шарма, а его элегантное, но в то же время сильное присутствие заполнило экран. В частности, сцена, где он смотрит прямо перед собой на фоне площади Кванхвамун, сразу же привлекла внимание поклонников. Его неприступная харизма и таинственная аура слились воедино, создавая впечатление, что он является воплощением своего прозвища «Кей-поп наследный принц». Его фигура с маленьким лицом, контрастирующим с широкими плечами, также привлекла внимание. Его стройное телосложение и выразительные черты лица вызывали восхищение с того момента, как он появлялся на экране. Чангук, прозванный центром национального достояния, излучал невероятную харизму, просто стоя на сцене. Тэхён обладает удивительной способностью. Надо же! Ни разу не промахнулся. Тэхён назван японским пластическим хирургом, красавцем уровня национального достояния. Известный японский пластический хирург из клиники Си-клиник в Гинзе, Токио, недавно проанализировал черты лица Тэхёна в социальных сетях, выразив восхищение и описав его как обладателя легендарной внешности уровня национального достояния. Хирург пояснил, его лицо обладает идеальным сочетанием миловидности и мужественности, а также он источает сексуальность. Люди с таким обаянием часто имеют андрогинную ауру с мягкими, женственными чертами. Форма лица ТТ мягко округлая, и даже кончик его носа слегка закруглен. Но прежде всего, что действительно привлекает внимание, это его глаза. Он продолжил, одним лишь взглядом он может мгновенно покорить женщин. Неудивительно, что он занял первое место в рейтинге «Самый красивый мужчина в мире». Невозможно достичь такого уровня без огромной популярности и харизмы, которая приковывает к себе всеобщее внимание. Это поистине легендарное лицо, красавец уровня национального достояния.
Ранее японская издательская компания Shueisha в статье под названием «Топ-5 лиц, которые люди действительно хотят иметь», по мнению пластического хирурга с полной записью, сообщила, что Тэхён был выбран в категории «Наиболее желаемая линия лица». Хирург оценил его как обладателя идеальной линии, с четко очерченной линией лица и челюстью, которые позволяют сочетать мягкость и мужественность в привлекательной форме лица. Он добавил, чтобы создать идеально очерченные черты лица, как у Ви, потребуется около 40 миллионов вон. Ви также привлек внимание своей естественной внешностью. Пластические хирурги, как в Корее, так и за рубежом, называют его лицом, на которое мужчины мечтают быть похожими, отмечая его высокую популярность в рейтингах «Идеальный типаж». В прошлом году Американский научно-аналитический институт лицевой эстетики COFS Studio также объяснил, почему Ви часто считают самым красивым мужчиной в мире. Лицо Ви отличается высокой степенью симметрии. Он известен своими безупречными волосами, густыми бровями, длинными ресницами, острой линией челюсти и полными розовыми губами. Хотя некоторые из этих черт считаются женственными, они способствуют его общей привлекательности. Другие пластические хирурги хвалили его за золотые пропорции лица, отмечая, что его западные черты и восточные линии лица гармонично сочетаются. В профиль отметили они и линия, соединяющая лоб, нос и подбородок, идеально выверена. Они подчеркнули, что его лицо достигает сбалансированной гармонии мужественности и женственности. Бразильский журналист Ренан Пейшото прокомментировал: «Долгое время западный мачо образ определял стандарт мужской красоты. Но с появлением Ви, который воплощает в себе как восточную, так и западную красоту, на мировой арене стандарт мужской привлекательности меняется в новом направлении». Его руки. Для популярных мужских идолов кей-поп очки действительно являются аксессуаром божественного уровня, способным в одно мгновение стереть грань между реальностью и фантазией. Обычно на сцене они сияют и полностью раскрывают свою мощную ауру, но когда они надевают очки со своим характерным интеллектуальным шармом, они в одно мгновение превращаются из харизматичного идола в изощренного элитиста или холодного образцового студента. Этот контраст не только усиливает эффект погружения, но также, кажется, наносит прямой удар по сердцам фанатов. Далее редакция собрала идолов кей-поп, чьи фотографии в очках когда-то вызвали настоящий ажиотаж в сети. Обсуждения буквально взорвались. Лицо Тэхёна называют красотой, созданной CG. Когда он надевает очки, это уже не просто аксессуар, а они органично становятся частью его образа. Особенно винтажные модели, толстые оправы или очки с ярким дизайнерским акцентом. Он носит их с поразительной легкостью. В сочетании с его глубокими и выразительными чертами лица, вся атмосфера мгновенно начинает напоминать сцену из художественного фильма, где он является загадочным главным героем. Его изысканность становится еще более выраженной, а художественная аура усиливается, и этот образ невозможно забыть с первого взгляда. Напоминаю вам, как выглядит айдол айдолов.
В этом вся прелесть – выводить его из себя. Зайчик, которому не досталась морковка. Я убежден, что он проживает свою первую жизнь. Всякий раз, когда Тэхён выражает и делится своей страстью к джазу, я думаю, представьте, если бы Ким Тэхён, современный артист, установил исторические рекорды в том самом музыкальном жанре, который он больше всего любит. Тэхён несет душу джаза в своем глубоком и выразительном голосе, в выборе гармоний, в мелодиях, в построении своих композиций и в художественной эстетике, которой он всегда восхищался. Артист, который относится к джазу не как к мимолетной моде, а как к музыкальному языку, идентичности и чувственности. Уже одно это было бы редкостью в современной музыкальной индустрии. А теперь представьте, когда произведение, созданное в рамках этой художественной концепции, начинает достигать таких высот, которые мы почти никогда не видим в джазе в эпоху стриминга. Именно это и произошло с Winter Ahead. Песня уже достигла впечатляющих результатов на Spotify, включая самый большой дебют для джазового трека в истории платформы, самое долгое пребывание джазовой песни в мировых чартах и достижение от 100 до 600 миллионов прослушиваний. И все это без отказа от сути жанра. Эти цифры получены не благодаря треку, созданному под влиянием глобальных поп-трендов или алгоритмов быстрого потребления. Они получены благодаря произведению, построенному на сложных гармониях, эмоциональной вокальной интерпретации и атмосфере, глубоко связанной с современным джазом. Второе место. Это так интимно. Они не знают, что такое личное пространство. Он никогда не упускает ни одной возможности, и мы понимаем. Первое место. Такая явная ревность Тэхёна. Это конец. Желаю вам прекрасного дня и чудесного настроения.